Но с дымом сливается песня, Ребята отводят взгляды И шепчет во сне бродяга Кому-то не позабудь. Но с дымом сливается песня, Ребята отводят взгляды И шепчет во сне бродяга Члени туристичного клубу Байда Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області здійснили семиденний похід на байдарках рікою Псел. Туристи віком від 13 до 60 років успішно подолали 160 кілометрів водного шляху. У 2012 році, за ініціативою Дмитрівського сільського голови Антоніни Прядко, були придбані три байдарки та облаштований. Місце для їхнього зберігання. За цей час прихильники водного туризму здійснили загалом 9 походів річками Псел, Дніпро, Сула та Ворскла. У цьогорічному поході з 8 по 14 липня взяла участь група із семи членів туристичного клубу Байда, шестеро із яких уже мали досвід подібних водних походів. Під час походу відбулася посвята у туристи. 13-річного Дмитра Прибудька, якого привела до клубу його мати Оксана Євгеніївна. До речі, цей похід для неї четвертий. Юний турист показав свої знання із правил техніки безпеки на воді, надання медичної допомоги, уміння у розведенні багаття, організації ночівлі тощо, Завершальний акорд посвяти – клятва туриста основний меседж якої. Любити та берегти природу і поважати закони туристичного братства. Та ще його дуть батюшки нашого царя ні Пошли, пошли до царя. Пошли, пашли, йди, бісей туди! Накалє! Накалені! Сталь да, батюшка. Привели ворота еще одного человечка, вот эти три дня уже по речке ходит, не знаем... Не ходит, Ля а шляется. Шляется. Крещеный. Не крещеный. О, славный! Вот это у нас только отлетело. Вот это внутренний плавай. По речке не плавают, юный друг. А что делают? Что? Ходят. О, молодец, умничка, ходят. Батюшку слушай, куда ты обойдешься. Поклонись, бать, тюри. Тюри. Да. Поклонись а? ему три раза в ноги. А испытание и посвящение в туристы проходил? Нет. Сейчас будешь проходить. Ну что, за веревочкой едем. Это что Ха-ха-ха-ха-ха-ха! За веревочкой едем.

А сырники берешь? Да, а сырники Ага, о, хорошо. А что, что да? Нет, это все. А, вогнище, да? Понятно. Ну-ка, и все, что не необходимое, да? Время пошло. Давай, давай. За две минуты набрать. А ну, а ну, а ну, что ты там принес? А ну. Не хочет урить, не хочете. Мені... Мені хочете ні? Хочешь. Громче! Хочешь! Не чуємо луки! Хоче туристом бути не хоче! Хочешь! Хочешь! Будет! Ходити без погоди! Ходити! Ходіт! Любить солнышко, воду, ветер, дождь. Любить и беречь природу, как свой родной дом. Леонид. Леонид. Уважать каждую букашку, пиявку, лягушку, ребенку. Леонид. Леонид. Молодец! Еще! Еще? Нормально! Нормально! Если ты настоящий турист! Нет! Ну что? Нету воды! Воды нет! Он воды не попробовал! Он же еще не умытый, смотрите, грязный такой, да? Умойте его, Китима! Давайте! Ну давай, умывайся, умывайся. Хорошо, умывайся, хорошо умывайся. Хорошо! Хорошо! Становись перед батюшком. А ну, батюшка, глянь на него. Это есть новый турист печеный. Принимаем его. Хорошо. Теперь ты точно Принимаем. Теперь на всю жизнь вручается подарок, который будет за тобой следить, как ты будешь выполнять клятву туриста. Вот Если что-то будет не так, он мне доложит, и мы встретимся с тобой снова. Береги его как зеницу ока. можно на почетное место, чтобы он у тебя спал с тобой. У складі групи були Валерій Агеїв з донькою Анастасією, Андрій Рожков, Василь Плескач. Організував похід та очолив групу Анатолій Манько, директор комунального закладу, Центру фізичного здоров'я населення Спорт для всіх. Він має великий досвід водних туристичних походів на байдарках. Анатолій Олексійович розповів, що маршрут був не тільки спортивний, а й пізнавальний. Під час походу відвідали місця. Пов'язані з історичними подіями та іменами відомих письменників Олексія Горького і Андрія Головка. А взагалі, похід це досить тяжка робота, зазначив Анатолій Манько. На маршруті зустрілися ще з трьома групами байдарочників із Полтави, спілкувалися із місцевими мешканцями, і все це в атмосфері доброзичливості, щирості та людяності. Попри не досить комфортні погодні умови, адже крім сонця, був вітер і дощ, також дошкуляли комарі, але все це не стало на заваді справжнім любителям водного туризму, які, долаючи в середньому по 25 кілометрів шляху, успішно завершили похід біля рідного берега у селі Кияшки. Mama mea. Dumnezeu, ja. mama. Dumnezeu, mama. Dumnezeu, e Dumnezeu, mama. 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 Все. собираем, вытираем и на свои места. На полочке. Да-да-да, Димочка. А тут да. тряпочку бери и вытирай байдарки. Все да. тщательно. Карманы есть, Юлька? Да. Ну, трофей, остатки сладкие. Да, самые сладкие. На видео снимается сейчас. <связываем> Чего? Так, ну что, я... Сколько? 160 пройдено. Пройдено 160 километров за 7 дней. Одно дне уже. Адмирал, два слова напоследок. Благодарю команду за то, что довезли меня благополучно, и здоровым. Ага. Будьте здоровы. А я не хочу четыре стены, о потолок. Солнце хочу, небо хочу, Раду хочу и дорог. А я не хочу четыре стены. О потолок. Солнце хочу, небо хочу. далеко-далеко, чтобы никто не нашел. Пусть будет мне нелегко, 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 пусть будет мне хорошо, а я не хочу четыре стены, пол, потолок. Солнце хочу, небо хочу, радуг хочу и дорог. А я, я не хочу четыре стены. стены хочу, небо хочу, раду хочу и дорог. Здесь, как всегда, и тепло, и уют, люстра, диван и сервант. Стены спокойно дышать не дают, юнга, возьми меня, град, А я не хочу четыре стены, пол, потолок. Солнце хочу, небо хочу, радуг хочу и дорог. А я не хочу четыре стены, пол, потолок. Солнце хочу, небо хочу, радуг хочу и дорог. Палубу драть или парус чинить, или обеды варить. Только возьми, ты возьми меня в путь, так, так не могу больше жить. жить. А я не хочу четыре стены, Пол, потолок, солнце хочу, небо хочу, радуг хочу, и дорог. А я не хочу четыре стены, пол, потолок, солнце хочу, небо хочу, радуг хочу, и дорог. Нити параллели, нити параллели, из зеленых рек, из зеленых рек, совершите чудо, совершите чудо, руку протяните, руку протяните, надо, надо чтобы в дружбу верил каждый человек, совершите чудо, совершите чудо, руку протяните, руку протяните, надо чтобы в дружбу, дружбу верил каждый человек. Обогрите словом, обогрите словом, обласкайте взглядом, обласкайте взглядом от хорошей шутки, от хорошей шутки тает даже снег, тает даже снег. Это так чудесно, это так чудесно. Если с вами рядом, если с вами рядом станет добрым и веселым хмурый человек. Это так чудесно, это так чудесно. Если с вами рядом, если с вами рядом. Станет добрым и веселым хмурый человек. Мы не зря мечтали. Мы не зря мечтали. О волшебном чуде. <system> О волшебном чуде. Пусть планету кружит. Пусть планету кружит. Всемогущий век. Всемогущий век. Совершите чудо. Совершите чудо. Пусть выходит в люди. Пусть выходит в люди. Пусть выходит. Пусть выходит в люди человек. Совершите чудо. Совершите чудо. Пусть выходит в люди. Пусть, пусть выходит в люди. Пусть выходит. Пусть выходит. Люди-человек.